Алису Хриевскую вы, конечно, уже знаете, поэтому я так и кратко... И с ними композитор Игнатов Владимир Иванович. Да. Я, прежде чем мы начнем... Представить. Да, хочу с вами поздороваться. Да, и попросить вас... Анатолий. Попросить вас выключить, пожалуйста, телефоны, уберите звуковой зуммер. Потому что сейчас будет выступать перед вами настоящий артист, который чувствителен во всех отношениях, в том числе и вот таким вещам, как телефонный звонок во время выступления. Вот, откроет наш фрагмент композиции с Раисой Криницкой. Это спектакль «Поздней осенью весна бывает». Это маленькая средняя часть этого спектакля. А нам, для нас большая честь, что в этом спектакле принимают участие Роман Игнатов, концертмейстер оркестра ансамбля Игоря Моисеева, художественный руководитель трио «Импрессион», если вы были в прошлую субботу с музыкальной гостиной «Подлинка», то вы могли иметь счастье слышать его игру. Вот сегодня для тех, кто не был на этом концерте, будет небольшой подарок в виде произведения Астора Пьяццолла, сольного произведения. Это и будет вступлением в наш проект. Называется это произведение «Кристальный танго». Аранжировка Романа Иванова. Thank you.
поздней осенью весна бывает, когда холодный ветер завывает, дождь полы листву до блеска отмывает, все, кажется, о лете забывает. А я, признаюсь, друг, едва дыша, вновь солнышко любви нас пригревает, оттаивает бедная душа, весну и лето жизни продлевает. Твои касания ласковые и нежные, так может овевать лишь ветерок. Не скроются от глаз сугробы снежных, растают от тепла, придет их срок. Не изменяя сияние глаз твоих, они весну рождают на двоих. О, как ты прав, мой друг любимый, весна бывает в январе, от лучика костер зажгли мы, хотя виски уж в серебре. Позволь использовать сравнение твое о ласке ветерка, чтоб поцелуй, как дуновенье, вписать сонет, где ждем строка. Свет нежности в глазах сияет, своей любовью отогреть тебя хочу. Душа оттает, не даст сиянию умереть. Ты даришь мне из рук своих одну любовь для нас двоих. Я безоружен, друг, когда ты рядом. От мира я ничем не защищен. Убить меня легко недобрым взглядом, когда он прямо в сердце обращен. Летаю высоко, когда ты рядом, переживаю наяву мечту. Могу разбиться, коль неправды ядом парализую крылья на лету. Но если взгляд ко мне твой обращен, ни к делу, ни к уму, как любят люди, я чувствую бессмертием защищен, отныне вечно неразлучны будем. Всем этим не хочу учить тебя, ты лучше знаешь, что живут любя. Ты хочешь полететь со мной туда, где не нужны большие города, где небеса теряются вдали и падают в объятия земли? А хочешь, полетим за облака, туда, где звездная течет река, где в тишине, разгадывая сны, друг перед другом будем мы честны. Я откину штору с окна, за окном как будто весна. Среди неба деревья вверхи, яркой зелени островки. Я откинул штору с души, и она прошептала: пиши. Стала строчки легко рифмовать, утром рано с рассветом вставать. Мы откинули штору с умов, пересох вдруг поток лживых слов. Путь открылся, чтоб миг понимать и нежнее по ночам обнимать. Пусть раздвинутся плотные шторы и появятся счастье просторы. Любимый мой, как описать словами прекрасный миг любви, что даришь мне? Когда не губы ищешь ты губами, а прядь волос целуешь, как во сне. Как описать в стихах на самом деле, что легкие касания рукой не бурю страсти вызывают в теле, а небо ему дарят и покой? Как ощутить тот миг прикосновения, когда душа сплетается с душой?
этот дар дороже мне вдвойне, ведь он принадлежит тебе и мне. Твои губы рождают музыку в тихих заводях естества, прикоснувшись к ним, в тебя потеку, растворюсь в океане родства, а затем вознесусь с поверхности, превращусь в белизну, в облака, буду плавать на крыльях верности в голубых просторах века. Упаду дождинками снова в русло знакомой реки и покроюсь седыми льдинками без касания любимой руки. Растопи эти льдинки, друг, разорви без участия круг. Мой нежный друг, тебя благодарю за вместе проведенные мгновения, минуты счастья и духовную зарю, возможность творческого вдохновения. Благодарю за дивные слова, что сказаны тобой по доброй воле, за то, что чувств весенняя трава зеленой радугой раскинулась над полем. Мой верный друг, еще благодарю за радость ту, что сердцу предоставил, а я в ответ букет взаимности дарю, в который ты цветок любви добавил. Спасибо, милый друг, тебе за то, что ты в моей судьбе. Не зря шла большая работа, ум наконец-то молчит. Блаженство высокое, нота не умолкая звучит. Прошит пузырьками радости, блестящими, как салют. Цветы зимой начинают цвести, не аромат свой шлют. Журчит твой смех, втекая в меня, рождает мощный поток. Несусь на нем на шквале огня под радугу на восток. Я больше за счастье свое не борюсь, встречу блаженству с утра растворюсь. Нас музыка в ночи венчала, играл прелюдию рояль, и скрипка с нежностью взывала лететь за облачную даль. Коктейль молочный подносили нам звезды Млечного Пути. Мы вечности глоток отпили, чтоб миг прекрасный обрести. Наш поцелуй скреплен желанием достичь духовной высоты, в гармонии быть с мирозданием, кружась в потоках доброты. Мой друг, нет места для печали, нас небеса с тобой венчали. Словно вешние певчие птицы твои руки порхают по мне, и, быть может, все это мне снится, и тебя обнимаю во сне, и не я, а они меня кормят легким трепетом.
цветом перьев крыла, знать места в любовь помнит, здесь когда-то их песня цвела. Я слежу, затаивши дыхание, не дай Бог вас случайно вспугнут. Прилагаю усилия, старания, чтоб от счастья во сне не уснуть. Но когда все же птицы вспорхнули, мы с тобой под нитку заснули. Я готова с тобой поделиться светлой радостью звездных просторов, где, обнявшись, мы будем кружиться вдалеке от завистливых взоров. Я готова с тобой обменяться губ теплом и объятием нежным, чтоб, познав их, ты смог наслаждаться моих чувств океаном безбрежным. Боль твою разделить я готова, все обиды сквозь пальцы просеять и любить тебя снова и снова, и сомнения в сердце развеять. Ой, насос качает блаженство из глубины, переполняя резервуары радости без всякой вины. Эликсир прибывает туда, где давно